Здравствуйте! Приветствую вас на своем канале. Сегодня свяжем слитки в тунисской технике. Узор слитков очень простой, всего 2 ряда, повторяется в шахматном порядке. Украсила тапочки вышивкой. Пряжа в 100 граммах 200 метров, крючок 3 миллиметра. Я набрала цепочку 16 воздушных петель. Сейчас первый ряд установочный. Буду поднимать петли. Всего на крючке должно оказаться 16 петель. На крючке 16 петель. Закрываю сначала одну, потом по 2 петли. Первый ряд был установочный. Теперь переходим к первому ряду узора. Сам узор у нас будет располагаться с одной стороны, вот на 2 петлях. Сейчас поднимаю 12 петель. Вот одна петля у нас была, вторая, третья, четвертая, пятая, шестая, седьмая, восьмая, 9, 10, 11 и 12 петля. У нас осталось 4 петли. 2 последние будем поднимать как обычно, а вот эти 2 это 2 петли узора. Делаю накид на крючок и между этими петлями буду провязывать пышный столбик. Буду вытягивать 4 петли. 1, 2, 3 и 4 петля. Подняли, и теперь одну пропускаю из петель узора и 2 последние поднимаю как обычно. Закрываем сначала одну, потом по 2 петли. Теперь провязываем все накиды вместе. Провязали. И теперь закрываем по 2 петли, те 12 петель, которые у нас будут вязаться неизменно. Закрываем по 2 петли до конца ряда. Первый ряд узора связали. Теперь переходим ко второму ряду узора. Опять поднимаем 12 петель. Их мы будем вязать неизменно. Подняли 12 петель. Далее у нас 2 петли узора. В шахматном порядке провязываем следующий пышный столбик. Накид на крючок. Вводим крючок в отверстие. И поднимаем 4 петли. 2, 3, 4. Подняли. И 2 последние петли поднимаем как обычно.
Закрываем сначала одну, потом по 2 петли. Провяжем все накиды вместе. И теперь будем провязывать по 2 петли. Будем закрывать участок из 12 петель. Провязали 2 ряда узора. Теперь будем узор повторять в шахматном порядке, начиная с 1 по 2 ряд. Всего нам узором надо провязать 19 рядов. Вместе с установочным рядом будет 20. Подняли 12 петель. Теперь в шахматном порядке будем набирать петли для пышного столбика. 1, 2, 3, 4. И далее 2 последние петли набираем, как обычно. Закрываю сначала одну, потом по 2 петли. Для размера 37, как у меня, надо связать узором 19 рядов. Я связала 20 рядов с установочным рядом вместе, 19 рядов узора и первый ряд установочный. Теперь провяжу еще один ряд, поднимаю 16 петель просто, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
12, 13 из пышного столбика, 14 из отверстия и 2 последние петли 15, 16. Закрываю сначала одну, потом по 2 петли. То есть для 37 размера у меня всего боковая часть будет 21 ряд. 2 ряда обычных в начале и в конце и 19 рядов узора. Приступаем к вывязыванию мыска. Мысок у нас состоит из 5 треугольников. Для первого треугольника поднимаю петлю, на крючке 2 петли, провяжу их вместе. Далее постепенно прибавляю по 2 петли. Наборный ряд 4 петли, 3, 4. Буду закрывать сразу по 2 петли в обратном ряду. Следующий наборный ряд 6 петель, 3, 4, прибавляем 2 петли, 5, 6, закрываем по 2 петли. Следующий наборный ряд 8 петель, 1, 2, 3, там уже 4, 5, 6, прибавляю 2 петли, 7, 8, закрываю по 2 петли. Следующий наборный ряд 10 петель. 1 есть, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, прибавляю 2 петли, 9, 10. Буду закрывать по 2 петли сразу. Следующий наборный ряд 12 петель. 1 была, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Прибавляем 2 петли, 11, 12. В обратном ряду закрываю по 2 петли. Наборный ряд 14 петель. В обратном ряду буду закрывать по 2 петли.
И последний наборный ряд 16 петель. Одна есть, вторая, третья, четвертая, пятая, шестая, седьмая, восьмая, девятая, десятая, 11, 12, 13, 14. Прибавляем 2 петли, 15, 16. Буду закрывать в обратном ряду по 2 петли. Это будет последний ряд первого треугольника. Все остальные треугольники вяжем аналогично. Всего таких треугольников нам надо связать 5, чтобы закруглить полотно. Вот готов один треугольник. Следующим начинаем также. Сначала будем поднимать одну петлю. На крючке у нас окажется 2 петли. Провяжем их вместе. Следующий наборный ряд будет 4 петли. Закрывать будем по 2 петли. И далее постепенно прибавляем по 2 петли. То есть 6, 8, 10, 12, 14, 16. Таким образом свяжем следующий треугольник и так далее. Всего треугольников должно быть 5. Я связала 5 треугольников. Остался последний ряд в 5-м треугольнике. Этот последний ряд, это будет первый ряд узора. То есть он идет как установочный. Здесь сначала поднимаем петли. Будем поднимать 16 петель. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 и 15, 16. 15, 16. Подняли 16 петель. А теперь будем закрывать не 2 вместе, а сначала одну, потом по 2 петли. Напомню, последний ряд 5-го треугольника – это первый установочный ряд. Потом будем вязать узор. Провязали. Теперь будем переходить к узорам. Вяжем первый ряд узора. Все так же, как мы вязали с противоположной стороны. То есть сначала поднимаем 12 петель, как обычно. Подняли 12 петель. Теперь следующие 2 петли – это петли узора. Делаем накид на крючок и провязываем, вытягиваем 4 петли между 2 петлями. Начинаем вязать первый ряд узора. Следующие 2 петли поднимаем, как обычно. 2 последние петли. Закрываем сначала одну, потом по 2 петли. Все так же, как мы вязали на противоположной стороне.
Первый ряд провязали. Теперь переходим ко второму ряду. Пышные столбики располагаем в шахматном порядке. Все так же, как с противоположной стороны. Сначала поднимаем 12 петель. Одна уже есть петля на крючке. Поднимаем еще 11. Подняли 12 петель. Теперь делаем накид на крючок и вытягиваем 4 петли для пышного столбика. 1, 2, 3, 4. И 2 последние петли вытягиваем, как обычно. 1, 2. Закрываем сначала одну, потом по 2 петли. Вяжем с узором из пышных столбиков еще 17 рядов для получения 37 размера. Вот я уже связала. И в конце связала еще обычный ряд без пышного столбика. Всего у меня боковые части получились по 21 ряд. Каждая часть 21 ряд. Это для 37 размера. Теперь складываю лицо к лицу. И прохожу столбиками без накида задний шов. Теперь обвязка. Ввожу крючок, вытягиваю петлю, оборачиваю рабочей нитью эти 2 петли, провязываю их вместе. Опять в следующую петлю ввожу крючок, оборачиваю рабочей нитью петли, провязываю их вместе. И так далее. Будем вязать по всему периметру. Получаем такой зубчатый край. Продолжаем до конца ряда. Размечаю будущую розочку.
Стебли делаю тамбурным швом. Основу украсили, перехожу к подошве. На третьем треугольнике закрепляю нить в начале третьего треугольника и буду поднимать, вот на третьем треугольнике, и буду поднимать 9 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 9 петля. Вот 9 петель у нас будут постоянно на подошве. Сейчас провяжу в обратном ряду по 2 вместе до конца ряда. Провязали. Теперь вытаскиваю крючок, ввожу крючок в полотно, в боковую часть и протягиваю туда петлю. И буду каждый раз прикрепляться по бокам. И будем формировать мысок и подошву. Снова поднимаю 9 петель. 3, 4, 5, 6, 7, 8. И 9 петля у нас будет располагаться на боковой части. Подняли 9 петель. Теперь провязываю по 2 вместе. Можете сначала считать, чтобы не ошибиться. Потом уже будет видно. Не ошибетесь. И так прохожу всю подошву. Вот так это выглядит на готовом тапочке. Вот идем прямо-прямо. И когда у нас остается 3-4 ряда, я свожу вязание на нет. То есть в обратном ряду провязываю по 3 вместе. И таким образом свожу вязание на нет. Формирую пятку. Вот такие слитки получились у меня. Творческого вдохновения и вам. До новых рукодельных встреч!